Один из самых частых вопросов в кабинете педиатра — ребенок кашляет целый месяц. Нормально ли это? Дело в том, что после перенесенной ОРВИ слизистая дыхательных путей сохраняет повышенную чувствительность к окружающим стимулам. И инфекции может уже не быть, а кашель все еще сохраняется. И это называется постинфекционный кашель. И он может длиться до 3-4 недель. И это абсолютная норма. Но если кашель вашего ребенка в динамике не становится лучше, а усиливается, учащается, появляется одышка, появляется повторное повышение температуры тела, обязательно покажите его врачу.